Здравствуйте, дорогие ребята! Мы продолжаем наши замечательные вечера «Сказки у камина». Сегодня с вами мы послушаем украинскую сказку «Кузнец и крылатый змей». Жил в старину крылатый змей. Людям проходу от него не было, сразу сожрет. И спас людей от этого змея один кузнец. Построил он свою кузницу неподалеку от змеиного логова и стал думать, как змея извести, чтобы тот людей не губил. А змею, когда кузнец стучит своим тяжелым молотом, досадно, что идет от человека такой гул по земле. Полетел змей к кузнице, а она железными засовами замкнута. «Эй, кузнец, ты чего тут шлепаешь? Мне змею спать не даешь. Я тебя съем». «Что ж, воля твоя, разреши только последний раз помолиться». «Молись». А кузнец за молот и давай гвоздь ковать. «Что же ты не молишься, а снова шлепаешь?» — зовет змей. «Да это я во время молитвы по наковальне постукиваю», — говорит кузнец. «Ну, живее». «Сейчас». Вот сделал кузнец гвоздик. «Ну, — говорит, — я готов». «Но как же, — спрашивает, — ты меня есть-то станешь?» «А, вот тут в стенах железом дырки пробиты. Так ты сунь язык, я на него сяду, ты меня и проглотишь». Змей сунул в дырку язык, а кузнец хвать гвоздь, да и прибил змею язык к стене. Змей туда-сюда не оторвется, а кузнец за уздечку и взнуздал змея, запряг его в саху, пропахал все поле, и змея, ясное дело, уморил. Обрадовались люди, из домов повыходили, плечи порасправили, и давай лес корчевать, поля распахивать. Жизнь наладилась. Вот какой кузнец молодец. Помог всем людям, избавил их от крылатого змея. Вот и мы скоро с вами выйдем, плечи расправим и будем работать с новыми силами. Жизнь бывает порой очень сложная, но мы со всеми сложностями справимся. И будем ценить эту жизнь больше и любить друг друга. До свидания, ребята. До новых всем встреч.